Чтобы проверить свою меткость, в старину ханы и найоны не гнушались брать в руки лук и в мирное время. И чуть ли не с младенчества монголы обучали своих детей, особенно мальчиков, древнему искусству стрельбы из лука. В честь открытия на дома почетными лучниками стали президент Албакдорж, премьер-министр Батболт и председатель Великого государственного хурала Дембрал. Каждый из них выпустил по стреле, проверяя точность попадания в мишень. Мы встречаем праздник хорошими результатами. В Монголии прошли выборы, сформирован новый парламент. Радуют показатели в экономике, сельском хозяйстве, животноводстве. Наши скотоводы сумели добиться того, что по скота сейчас достигает 50 миллионов голов. Поздравляю наш народ с 806-й годовщиной монгольского государства, 101-й годовщиной народной революции. Этот год для Монголии благополучен. Много выпало осадков, много солнца. Сельское хозяйство хорошо развивается, полностью обеспечивая потребности страны. Рост экономики составляет почти 20%. Хасарский Суген Мерген умудрился попасть в цель с расстояния в 550 метров. В честь этого события был установлен памятник. Во время надомских торжеств свое мастерство в стрельбе из лука показывают самые известные спортсмены. А всадники-богатуры, как их предки-воины, на полном скаку без промаха поражают мишень. Во время исполнения номеров наши пешие богатыри стреляют сидя и стоя, а конные богадуры стреляют верхом на коне, а также из положения с лежащим на траве конем. Это требует немалого искусства. Стрельба из лука – это вид спорта, требующий и ловкости, и силы, и мужества. Монгольское искусство стрельбы из лука еще с незапамятных времен было признано во всем мире. Наш номер доказывает, что монгол, лук и тетива – это единое целое. Сейчас мастеров стрельбы из лука, поражающих мишень на скаку, примерно человек 20. Для показательных номеров спортсмены готовились больше месяца. Говорят, чтобы мастерски освоить искусство древних храбрых богатуров, потребуется несколько лет серьезной подготовки. Долгарсурен Энбилек, Аист, Монголия.